Лоис заходит в дом, и Эрик заявляет Эндрю, что это все правда. И вся эта компания всадники апокалипсиса. Кстати, я так изначально и подумал. Редмонд злоба. Адриана забота. Сабрина исцеление. Леонард наставничество. Они 4 всадника апокалипсиса. Эндрю нехотя, но все-таки начинает в это верить. Теперь мужчины начинают спорить, кто кого убьет, и Эрик заявляет, что он видел видение, в котором Эндрю и Вен счастливы в дальнейшей жизни, поэтому просит, чтобы именно он убил его. И Эндрю все-таки стреляет в Эрика, тем самым убивая его. Эндрю с Вен уезжают из города, погода потихоньку начинает улучшаться. Герои решают остановиться в кафе и видят по телевизору вот такие новости. Ведущая рассказывает, что разгул стихии по всему миру прекратился, и погода приходит в норму. Герои выходят с кафе, садятся в машину, включают свою любимую песню и уезжают. Все, на этом фильм заканчивается. Что мне понравилось и что не понравилось, вы сейчас увидите на экране.